последнее время я столкнулась с проблемой храпа. И оказывается, что у нее есть необычное решение. А найти его мне помог учитель физики моего брата. Я догадывалась, что у физиков есть решение на все. Но такого элегантного использования физических законов я не ожидала. Брат пожаловался ему на мой храп. И учитель решил поделиться со мной своей находкой с Wildberries. Я, конечно же, сразу заказала. Оказалось, что это магнитный расширитель. Он облегчает заложенность носа и помогает избавиться от храпа. Имеет 4 разных размера. Подходит под любой нос. Водонепроницаемый и не вызывает раздражения. Теперь могу спокойно спать и никого не тревожить. Спасибо учителю физики, и артикулом делюсь с вами.